Который в прошлый раз вкусно, который ты покупал. Какие? Который, когда мы велосипед, мы покушать. Покупать Там вот просто, да, какой-то карамель есть, да. эти. Надо Да, это покупать. тоже нормально, да. Надо потерять. Карамель. Мне нравится. Ito adalah pripravang talaga, da? Да. So, ito yung para sa mga ingredients. So guys, binigyan si Mrs. ng regalo ng kanyang sister. So, binigyan din kami ng mga ano guys, ito, yung tawag nito sa English is dill. Ito, fresh from farm. Saka meron din dito, ito guys, binigyan kami ng maraming onion. Sobrang dami. Mga 3 kilo siguro na binigay. Sobrang dami. Где как тест понес? Да. Поднял быстро, да. Да. Отдельно. Несколько чистых. Tapos binigyan kami ng salad guys. Yung binuro na karne, nilagyan ng asin, tapos pang mga seasoning ito. Yung tawag sa kanila nito is sala. Yung sa atin is tuyo. Dito naman sa kanila, ganito, yung sala. Даже, наверное, уже готово. Сейчас буду доставать. Готово. Да, хорошо, сейчас. Нормально готово, да? Да. Все, хорошо. тесто готово. Очень много начинки, она такая прям сочная. Она немножко сейчас остынет, и я уберу на противень. Хорошо. Порежу на косточки. Вот, смотри, как легко. Яйцо очень. Такое воздушное. Какой-то цветный материал. Колбаса. Да. И интересно, какой-то вообще материал, видишь? Не просто обычно. Хороший. Да. Ito mo na mo baboy namon. Ну, понятно, что Да. такая технология. Mhm.
Elvira. Elvira, tapos si Denise. Tour ko kayo dito ngayon. Ito si Katia. Hello. Ito naman si Aksana. Hello. Кстати, мест. Sobrang laki ng kanilang spasyo. Ito yung kanilang sala. Meron TV. So, ito naman yung kanilang kwarto. Sobrang laki ng espasyo, guys. Oh. Ito may cabinet dito. Ito yung labas. So ito yung malapit lang ito, mga 10 minutes. Galing dito papunta sa bahay, mga 10 minutes. Okay, so ito naman yung kanilang bathroom. So mayroon sila dito, guys. Ito yung bathroom nila. Hello. So yung ngayon, yung kusina, guys. Yung kusina. CR, napakalinis. Napakalinis ng CR. Tapos meron silang boiler. So yung kusina nila. Sobrang laki ng espasyo. Hindi mo bubuksan. Temperature control. Dito sa kabila. So walang laman. Sa ibaba eh. Baka may karne. Ang ganda ng labas, guys, oh. So dito na naman sa unahan, yun yung park na may lake na maliit. Hello, Elvira. Денис, скажи привет. Привет. Hello. Ito yung mga pamangkin ni Mrs. So ngayon, pupunta kami ngayon ng park. Timpon din na umulan ngayon. Mamaya-maya pag stop na itong ulan, pupunta kami doon sa park. 2 раза больше, чем наш. Sobrang laki ng спасибо, да. Огромный. Копли очень огромный, да. Ванна, когда тоже очень уютная, Да. да? И шкафчики стоят. Туалет шикарный. Мне очень понравилась кухня. Мне нравится, ну понятно, что не совсем тут чистенько, но... Такой то, что- ceramic, да? Нет, Нет? Металл? наверное, материал просто наверху А. какой-то. И удобно расположение, видишь? Да, даже Большое. Холодильник. На другой стороне. Да. Ну да. Ну понятно. Но мы с собой взяли еды. Да. Далеко? Это что есть? А это что? Тоже там какой-то шкафчик, да. И удобный зал такой большой, да? Да. тоже вот так, как это называется, высоко? Потолки. Потолки, да, очень высоко, да. Класс, стеллаж вообще. Да. Вот это шкаф, я понимаю. Да. А у нас очень А не маленький. то, что на Если, наверное, такой размер. пакетах вещи. Да. Классно, да, классно, классно. Вот такой мне нравится шкаф. Огромный. И здесь еще Молодцы. большой шкаф. Окей. Пылесос. А сколько, Еще и пылесос. интересно, сколько этот, если, например, да, на такой аренда на месяц? Нету на месяц. Она сдает по суточно. Сотка, да? Мгм. Ну, если, например, мы ищем другой квартира, ну, если такой, Не знаю, kung maghanap kami ng bagong apartment, guys, ganito kalaki yung hahanapin namin.
So ito yung lake na maliit guys. So, yung sabi ko kanina na malapit sa lake lang. Jaja. Uncle. Jaja sa kanila guys is, sa English is uncle. So, maganda dito yung kanilang mini park. Sayang pinutol yung kahoy dito. Kasi dati ito may kahoy dito, malaking kahoy. Sayang nga lang pinutol. Ito muna kami guys kasi ulan sa labas. Papalaro muna namin yung mga bata dito sa Scala Mall. Atot. Надо сильно. Kamo ita 3. Это Ita Elvira. у Дениса было. Вот, а у Эльвиры 2. Пока Эльвира побеждает Эльвира. Сейчас одинаково, Денис и Эльвира. Dito si Mama. Hello. So ngayon pa uwi na sila sa Gumil. Да, смотрите, как красиво получилось. Лицо. Это будет толстый этот. Да, вот такой Да? прям пирог, видишь? Красиво. Я буду попробовать. Давай, попробуй. Вкусно? Вкусно. Вкусно. So ngayon guys, dito kami ngayon sa train station. Ihatid namin sila ngayon doon sa kanilang train. Uuwi na sila ng Gomil yung araw. So galing dito is 3 hours yung biyahe. 3 hours papunta ng Gomil. So yung panahon dito ngayon is maulan, no? Tingnan niyo yung panahon. Makulimlim. Maliwalas na ngayon, no? Mag 7 PM na, pero ganito pag summer nag-iba yung time zone. So Mrs. Pagod Ustal. So makakatulog na kami ng maibing. Yung train. So natin na namin sila guys dito sa kanilang train. So ngayon pauwi na kami ngayon sa bahay. So magbabas lang kami ni Mrs. pauwi. So dito ko natapusin yung video guys. Until next time, so see you in my next video.